Обожаю Dishonored. Раз 6 его уже проходил. Это очень атмосферная игрушка с кучей возможностей. Мне пришла в голову идея замутить стрит-арт на эту тему. Как-то раз я это уже делал. Нарисовал и вырезал из оргалита корву. Повесил его на заброшенное здание. Но через какое-то время он исчез. Так как тут недавно вышла вторая часть, я решил все это повторить. Только теперь в главной роли будет его дочь, Эмили Колдуин. В первую очередь возьмем за основу официальный арт. Сделаем из него трафарет. Размером примерно 1:1. Все изображение побито на листы А4. Желательно у листочков отрезать поля. Так будет удобнее состыковать изображение. Фиксируем его кусочками малярной ленты и проходим стык скотчем. Лучше всего таким образом собрать несколько крупных секторов, а потом склеить их вместе. Так минимизируются расхождения, которые так и норовят появиться. Но это не критично. Чтобы было комфортно работать с картинкой, отрезаем все ненужные белые участки. Пасхальный кулич. 250 грамм, ёпта. А сколько он стоил-то? 19 рублей. Чего, блядь, хлеб дороже стоит, ёпта. Сама по себе обычная бумага не совсем подходит в качестве трафарета. Поэтому я использую более плотную, как подложку. По итогу она и станет трафаретом. Ее тоже округляем для удобства. Оргалитина уж слишком огромная. Надо бы ее укоротить. Теперь аккуратно вырезаем фигуру по контуру. То, что нужно. Это бесформенное нечто позволит нам залить весьма четкий силуэт. Приклеиваем ее намертво к оргалиту и проверяем, чтобы не были нарушены пропорции. Преобладающий цвет в этой работе – черный. Плотно закрашиваем им всю площадь. Во! Я въебался в баллончике. Да похуй. Ну а потом ко мне завалились друзья, и работать стало вообще невозможно. Вы что по стаканам хуярите? Она не крепкая, что ли? Смотри, жрали. Уже мёд оценит. Ну вас нахуй! Вырубай, блядь! Но я в любом случае доведу дело до конца. Может быть. Когда-нибудь. Чуть позже. Так, нажми, пожалуйста, на паузу сейчас. Мне нужно... Тихо. И мне нужно сейчас снять, чтобы слышно чик было... Чик-чужой. Оставьте. Прекрати мне, блядь, тихо. За жопу трогать. Тихо, ёбок, блядь. Тихо, всем. Давай, тихо. Тихо, блядь, всем, сука.